каждом из нас есть что-то от Холдена Колфилда. Он обычный подросток. Он груб, обидчив. Но это понятие относительное. Как и то, кого можно считать занудой, а кого нет. Я не могу. Но он не может найти понимание. Кто с тобой? Я. Никому. Я. Моя песня. Я сам. Люди всегда думают, что видят меня насквозь. Мне это плевать, хотя тоска берет. Я тебя получаю. Веди себя как взрослый. Знаешь, иногда я веду себя старше своих лет. Только они-то это не замечают. Они вообще ни черта не замечают. Нет людей, посреди которыми он бы восхищался. Пусть случается, что все вдруг надоедает. Я тебя спрашиваю, понимаешь? Бывает с тобой такое, что тебе кажется, что все вдруг провалится к чертям. Если ты чего-нибудь не сделаешь, бывает тебе страшно. Но жизнь действительно игра, и играть нужно по правилам. Тоже сравнили. Слышь. Хороша игра. Если попадешь в ту партию, в которой классные игроки, тогда ладно, куда ни шло. Тут действительно игра. А если попасть на другую сторону, где одни мазилы, какая тут игра? Ни черта похожего. Никакой игры не выйдет. Настанет день, и тебе придется решать, куда идти. И ты сразу должен идти туда, куда ты решил. Ты не имеешь права терять народ. Тебе это нельзя. Иногда надоедает ездить в такси. Даже принимать себя в поезд надоедает. Вдруг хочется идти пешком, хоть высоко и далеко. И он спешит. На жизнь не лучшие стороны. Но игра требует свеч. Наш мир он сравнивал с пропастью. Пропасть, в которую ты летишь, ужасная пропасть, опасная. Те, кто в нее попадают, никогда не почувствуют дна. Они падают, падают без конца. Это случается с людьми, которые в какой-то момент стали искать то, что они не могли найти в своем привычном окружении. Вернее, они, наверное, думали, что в этом привычном окружении они ничего не смогут найти для себя. И они перестали искать. Перестали искать, даже не делая никаких попыток что-нибудь найти. Понимаешь, я представляю, как множество детей играют. В огромном поле, ворши, тысячи малышей, и вокруг ни одного взрослого, кроме меня. А я стою на самом краю скалы, над пропастью. И мое дело — не дать малышам сорваться вниз. Стеречь ребят над пропастью ворши. И это все, чего мне по-настоящему хочется. Прочитай над пропастью ворши!